Есть люди, которые родились не там, где им следовало родиться. Случайность забросила их в тот или иной край, но они всю жизнь мучаются тоской по неведомой отчизне. Они чужие в родных местах, и тенистые аллеи, знакомые им с детства, ровно как и людные улицы, на которых они играли, остаются для них лишь станции на пути. Чужаками живут они среди родичей, чужаками остаются в родных краях. Может быть, эта отчужденность и толкает их вдаль, на поиски чего-то постоянного, чего-то, что сможет привязать их к себе. Может быть, какой-то глубокий и скрытый атавизм гонит этих вечных странников в края, оставленные их предками давным-давно, в доисторические времена. Случается, что человек вдруг вступает на ту землю, к которой он привязан таинственными узами. Вот, наконец, дом, который он искал. Его тянет осесть среди природы, ранее им невиданной, среди людей, ранее незнаемых, с такой силой, точно это и есть его отчизна. Здесь и только здесь он находит покой.